премьер-министр. Как раз и президент России сказали. Это был Медведев. Телефон в прессе часто упоминается как резиденция Медведева и дача Медведева. Следующие несколько зданий, которые вы видите перед собой, это база отдыха одной из крупнейших торгово-производственных фирм на территории Ивановской области ОАО «Риак». За Милой горой следует отель «Фортеция Русь». Кстати, в одном из номеров летом 2005 года проживал народный артист России Олег Меньшиков во время съемок сериала «Золотой теленок». Золотой теленок. От отеля «Фортеция Русь» начинается 3-километровая Волжская набережная. Строение на ней, купеческие особняки, архитектура провинциального классицизма Набережная 33 конца километра. 18-го, начала 19